всем привет, ребят, мы сегодня снимаем видосик. Ну, как я обещал вам, идем в цирк. Да, ребят, я это видео, удалю. скоро в цирк. да, ребят. То есть, кажется, мы какой-то, знаете, размажем, да. Но мы бегим. Сейчас там наши будут друзья. Все вообще, ну, познакомимся с всеми. Всем, да. Так, вот. скоро. А, ребят, погнали. Вот, мы идем, скоро мы будем. Да, ребят все будут, э, все будут э, мои одноклассники, да, это. Ну, я в церкви иду только что для вас, да, ребят. Я буду -э, отрезать видео, что вам так скучно не было. А то час, ну, мы не просидим. Еще плюс телефон, знаете, ребят. Камеру мне скоро привезут, да, ребят. Я вам покажу камеру, конечно. Ну, ребят, идем. Вот мы идем, потому что вы это можете в улице. В улице. Ребят, сейчас там, ну, покажу. Это наши расходные, расходные денежки. Да, ребят, вот эти. Так это фонари, да? Вот мы идем, можно пройти. Ну, мы все встречаемся около э, кофейного ларька да, Я покажу всем. Вы наверное, еще видели, да, в серии. Вот, ребята, какая-то. Банально, ребята. Короче, э, кто будет идти э, в цирк, все-все-все там э, встречаются, да, ребят. У нас будет, может, очень-очень много, да, ребят. Это же это ж цирк, да, ребят. Ну, как там он приезжает она, к нам, Да, ребят, мы... Я видел одну девочку. Она у нас Пошла первая, ну, мы ее обогнали, да, ребят. Вот мы идем. Ребят, мне кажется, э, что смонтирую видео. Все кажут. Ну, ребят, может, я не хочу, может, я не умею. Может, я вообще не люблю монтировать. Ребят, если вы хотите снимать, монтируйте себе и... У вас будет много подписчика, да, ребят. У меня 7-8 подписчиков, да, ребят. Ребят, я вам, как и обещал, 10 подписчиков. Я каждому ссылаю на счет на мобильный телефон по 5 гривен да ребят понимаете если у меня будет 10 подписчиков лично 10 550 да ребят хм, напишите сколько будет да ребят если я буду присылать вам по э, 10 не, не ребят это у меня очень дорого обойдется да, ребят у меня на счету где-то под 100 гривен э, на мобильный да ребят что на мобильный это снимаю да я, вы, ну, вы, ну, понимаете, ребят, и шучу, э, еще одно. Вот вы напишите, может, как то мне смонтировать видео на телефоне, да, ребят. Ну, ребят, я хотел музычку ставить, ну, что-то мне она не ставится, надо разобраться, да, ребят, этим всем. Ну, да, ребят, мы, я скоро, я остановлю запись, да, ребят. И, ну, оставьте, ребят, говорят, что я очень говорю. Ребят, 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 ребят ребят, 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 да, ребят. Мне просто, знаете, даже не буду сказать, там, как тебя зовут, Дима, или Саша, или Таня, или Вася, да, ребят. Так что, ребят, я буду звать вас ребят. Ребят, пацаны, девчонки. Ладно, идем. Ладно, ребят, я запись, когда мы подойдем.